фоновые тона, фон неба. Будем смешивать вначале голубые тона. Бирюзовый, голубой. Бирюзовый с белилами. Силиконовые капли диметикон. Ну, раза 4 капли, 4-5. Марганцевая синяя для красивых переходов голубой. Теперь потихоньку начинаем двигать рисунок небесный наш. Лишнее сливаем. Начнем с турецкой зеленой. Так, где-то белила. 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 Салатовый приглушенный. Яркий салатовый. Фиолет. 3 капельки. Больше не надо. Насыщенный индиго. Тоже. 3, но побольше капли. Так. И средний желтый. Даст красивые переходы. Надеюсь, что даст красивые переходы. Вся эта техника один большой эксперимент творческий, поэтому посмотрим. Мешается, даст хорошие переходы. Яркий. Зеленый цвет. Светло-зеленый кобальт. Ну и приглушенный. Приглушенный салатовый. Так, ладно. Видно будет сейчас. Сами бутончики, пиончики. Все-таки добавлю немного другого тона, розовый, по цвету. Вот сейчас попробуем воспроизвести этот эффект. Пестики тут, тычинки.
Думаю, что